То так ви Що не знаю, бери Я не хочу кушать. Сидь по горло. Що не знаєш? Кнопка одна синя Ну так бери попробуй сейчас встань. Тві кондиционер. Че прийшла, господи, королевна? Одна, не знаю. Не включала, бо потом не включу. І все, це вихід. Наведи на кондиціонер і нажми на кнопку. Ну, ось На кондиціонер Выключила? Выключилась. Включай так же. Включилась? А тут получается. А то и нет. Бо руки у вас одно место зимнее. Вчера эти звонок. Ира видно сказала, и уже поздно, как раз пока свет был, успел прозвонить ложь, пиздеж провокация. Никуда они не уезжали, кажу, как мама. Живут у Суворовки, ходят у своих... А что ж они там делали? Ходят я опять набрал. И это. Так а что они делали? Бабушка, так, бы... так а что они делали на фотографиях? Ну так что они делали? Фотографии нельзя писать. Я столько фильмов дивилась раньше. Что хочешь набрашивать на человека, то с негром подставали одну девочку. Она его близко не знает. Вот. Короче, у них получилось, она три экзамена сдала. Лично Карина даже поставила. Потім комісія їхня, Все. Хто поступає, той знає, що це не брехня. Потім от це всі бали збирають, от Математику, допустимо, чи той педагогом, стільки балів проходних треба, отій плюси, і так на любе заведення. Поки ще не знаю. Кажу, дядька, де ти думаєш, дівчатка, поступати. Та бабушка ще точно не знаю, так я їй казав. То педагог, ну кажу, як Кра. Аби куди? Як Іра. Аби куди? Ну, так, так а що вони на фотографії? То що, фотошоп? То люди виставили на сайті школи? Хай буде по-твоєму. Я не знаю. Не збираюся. А тя, може Та хтось і живемо поділив. Кому треба, стільки й кончати. Та закінчила 9, а ця закінчила 11. еще один экзамен и все. И ждут результата, пока вся эта комиссия все соберет. А тоді будут уже известны. Там люди говорят, да. что сильно высокая, едик, то не Ну, -то может, лица нет, подставили, хер, -то. я тоже -то, не, не понимаю. Знаю. Может, специально кто сделал. Так что вот так вот. Кажу, как у вас? Мамка, жарко, 36. Кажу, у нас так началось. Лето, очень жарко. Понятно. А гульнастек? Мы Ну, дома тоже. То в больницу ее возил. Кажу, а где вы отмечали, Дяночка, где, той, Миленочка? Она каже, бабушка, сидели в кафе. Кто? Ну, в четырех. Армяны не приходили. поздно. А телевизор а что не включаешь? Кажу, нет. Армяне созывать это села Арава. Понимаешь, их много. Надо хорошо утрачаться. А Гадик всегда боится, чтобы хватило всегда с запасом делая, Так что он жене мы сами в четырех посидели. Ну хорошо, говорю, не что подарила, чешу я не пыталась. Кажу, извини, бабушка, ничего не может. Такое время у нас настало, что я не могу не переслать. Я говорю, уже теперь совершеннолетний. 18 лет, я знаю, нам тоже, я Богу всегда казала, этот человек совершеннолетний. Да что сделали, судят, як взрослого. Так, за свои дела отвечать надо. Телевизор что не включаешь? Алло. Шо? Телевизор что не включаешь? Что? Телевизор что не включаешь? не включала, боюсь, вдруг, что это на короче. Не включала. Еще то я не включала. Ну не, ну, не включай. Ты... А зачем мы ее купляли? Слышишь, сам там мне много не надо. Мне одно кино и он радио. І так та, кто та... тебе будет включать? И та, подарила ей. Зиму, кто та... тебе будет включать? Ради... Ну, <кх> Включай. Когда ты будешь это делать? Бери, учись, работай, соображай мозгами. И, рук, и ногами ходи. Пульт он там лежит, где ты всилась. Быстрее всистись. Быстрее всистись. Вон я, пульт. Я, пульт он. Всилась, всилась. Всилась. Ногами ходи, ногами. На ноги надейся, ты не хочешь ходить. Ты сейчас скоро и вообще что свалишься. Я не хочу? Ну ленивая, мам. Что тебе не дае? Не дае? Лень. Матушка не дает. Включи телевизор, куда ты жмешь? Все, Спокойно нажми. Ты нажала? Нажала. Плохо нажала, значит. И это не так. Ты сказал, на каком оставиш, так и ничего Ничего, но тут совсем по-другому. ты уже что-то наклацала. Ну, конечно. Я не дивилась, а ну, конечно же. Света ну, виду. конечно же, ты уже что-то наклацала. У меня было сделано, ты говоришь, мамка, оно уже теперь, ты в, ютуб, в Ютубе. Раз и в Ютубе. Я сегодня... Готувала їсти, завтракала, включала родину. YouTube. слухала радіо. Ти наклацала щось уже. Вчора щось наклацала, таке будь не могло. Що ти вже наклацала, що нема, і що наклацала? Ой, блядь. Ну ти ж включала його, чого ти врешь? Ну ты включала ж. Что-то ж наклацала, выключила и не включаешь. А я его не включала. Да не надо чесать. Ну что ты мне чешешь? Ну если света не было. Причем-то света часто не было. Не, не была. Ни телевизор не делал, ничего. Ну куда теперь нажимать? На темную ходила в туалет. Куда теперь нажимать? Теперь парень тебе сказал что-то. Что то что якось? Я не знаю что это такое. черт тишу. Ой, ну это анекдот, ну это просто, ну это вообще, понимаешь, ну это вообще. работаю интернет работаю вот тут когда-то заметалось не реасится тебя... заметалось когда-то нет в этой жизни ты в грязи так и сидишь Ой, блядь. но вандал ван... это акт вандализма понимаешь вандалка вандалках Просто в шоке. Ой, боже мой, да в шоке. Ну вот что делать сейчас? Никто ну, кто знает. А шо написано? Шо я не знаю, что написано. Когда это случилось? Да я не дивилась. Ну как не дивилась? Что ты не бачила, что в этом раме? Бачила ты все. Не бреши, ну, что, что? Бачу, я не бачу. не бачу. Я не знаю, что ты брешешь. Включила, я, ну, наделала, наклацала, нахерацала и выключила. Та и все. Вот, что ты сделала. Само оно так не будет. Ну, оно в 9 часов не стало света вообще. А то 9 я была занята. На улице. Мама, да. я тебе говорю, ты наклацала. Что Уляла. ты мне врешь? Ну, что ты мне врешь? Ну, хай наклацала. А кто ж наклацал? А я... я не знаю, где ты его делала. Я не знаю, что ты сделала. Ну, это дурдом и все. Что это за бред? Вот это же так зашла, что наклацала и до свидания. Я не знаю, что делать. Какие кабели, какая антенна. Зачем тебе что-то было покупать? То сломался телевизор, был знак, что он тебе уже не надо. Да и все. О, боже мой. Не знаю, что это такое. Ну а что делать? А? Человек, наверное, занят, не отвечаю. Надо було на всякий случай от того мальчика телефон записать. Ко мальчика? Чи, хто тобі казав вчора? Парень. Ну це ж я йому написав. Ми в інстаграмі созванивались. Мальчика. Я не знаю, что нажимать. Ой-ой-ой-ой. Золотые горы за тобой растут. Понимаешь, золотые горы за тобой растут. Да уже, блядь, упростили, да нельзя. Вот ты не хочешь, мам, понимаешь почему? В тебе проблема. А что ты, Кошедик, позвонил звонке рассказал? А он что сам не может звонить маме хоть раз в неделю, не? Не может звонить сам? Кто? твой. Да видишь, сто раз мне звонили, Вильгия сказала. Телефон же... Ж... Не очень важный, ты сам сказал. Глюче. А это, слава Богу. Вот так крутится, ну ты же сам знаешь, как телефон по экрану. Вот, и сюда. Я ж вот тут пальчиком и сюда тяну. Пальчиком еле-еле, слава Богу. Трошки побалакали, выключилось. А потом через время обратно. Это понятно. Я кажется, сколько звоню, ты не берешь что-то. Угу. Я часто кажу, гуляю, на улице не беру его. Беру только Киевстар. А Анетта, привет. Жоржетта, Анетта. Звони, Ребята, кто есть, то понимаю в этом долбанном телевизоре. Только купили телевизор, настроили, упростили, да нельзя, чтобы она включала и сразу открывался YouTube. И вот прихожу, кан канал, блядь, кабель, антенна отключен. Я куда не нажимал, я не знаю, где найти YouTube. Где искать YouTube, ребята? Кто может помочь, кто разбирается в телевизорах этих? Спасибо <свы> <Ты знаете? свы> ТикТоку. Если бы не ТикТок, бы ни хера не разобрали. Спасибо, что люди такие, что соображают. Да. И такие, как и ты, як за какими золотые горы растут. Как Спасибо, да. Тупые, как мамка. Угу. Нет, таких не мамам тупых. Тут умные. А я уже написал тому парню в инстаграме, который вчера мне там помогал. Ты только попытал, что -то нажал и обратно показал. Так, я... так это вот ну, люди сказали, домик нажать кнопку. Ну ты хоть запомни. куда. Ты запомни. Ты хоть запомни. Ты хоть запомни, как телевизор включать. Уже пять лет с ним живешь, запомни. Ну, я всегда нажимала на красную. Вот и нажимай на красную. И больше не тыкай. Бери включай. 20 секунд. Сейчас мы Что, посмотрим, прошло куда. 20 прошло. Спокойно нажми на красную кнопку. Так. Видишь, ты всегда здесь будешь. Вот так тебе настроили люди телевизор. голосовые вам, это а еще ты, хуже. Если выключать красную нажимать... А центр? Когда, а где выключалась телевизор? С какого момента? Где выключается телевизор? Так а чего ты пытаешь? Причем тут центр? И, включать на и выключать. И выключать. А выбирать фильмы, вот там четыре кнопки и центр. Все. Ой, блядь. Выбирай, давай, выбирай, якей хочешь. Клацай кнопками и дивись. Кнопки, дивись, на пульт. Щас, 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 Рот раздавила. Терпение. Да, если бы ты красила, ты бы знала, где оно. Да нет, я знаю. Нажимай, ищи. Влево ищи, да. Вправо, то есть. Вот справа. Вот нажала, молодец. Дальше продолжай. И руку не убирай. Если ты ходишь, кровавая барыня, про тебя фильм. Вот сидела, е... около... Все. Можно цель. Где? Сидела в колонии. Это ты про себя, ну давай. Вот он, вот он. Следующую Ну я ее Следующий... хочу. Ты выбрала уже его? Да. Центр нажимай. Могу, Слава богу. А теперь еще раз, два раза центр нажми. Так, центр, да. Еще раз. Все, пауза. Потом нажмешь один раз и пойдет кино, или два раза, и пойдет Буде кино. Будет сидела да. в колонии да. да? Будет сидела в колонии, а да. А как оно кончится? А как оно кончится, выключишь телевизор, через 20 секунд включишь, откроется опять YouTube. Откроются опять эти фильмы, ты будешь выбирать. Все, проще некуда, проще нельзя, мама. Поняла, не? Поняла. Надеюсь. Да вроде же понимаю. Да что? вроде ж, да. А кажешь, вроде. <свят> Сколько квадратов? Что? Ну, там маленькая квартира. 32 или 33. Там гардеробная ну, он... просто Но большая. Не Я не буду крутить